Всем привет, друзья, с вами я, Слакарлега. И, ребят, вы не представляете, что за хуйня была. Короче, сейчас где-то неподалеку. Я только что шел. Короче, ребят, это была нахуй, сука, жесть. Короче, со мной какой-то мужик шел, ну, типа наркомана. Знаете, что было? Это что, постучал в дверь? Мне показалось, либо это был Фантом или Саша Фантом, либо это был, либо это какой-то чувак просто недавно прикольнулся. Не, ну, прикиньте, он, короче, он в маске был. Ну, в маске, реально. Тихо, вы слышите? Вот здесь, слышите? Пизда. Ух. Ребят, походу реально. Это сейчас бывает полный кипиш. Ладно, так, ребят, спокойствие, ладно. Ну, давайте, я потом продолжу. Ребят, а пока вы досмотрите мое видео, я вам хочу предложить канал, точнее, не канал, а игру Азина 3 топора. Там можно заработать деньги, и еще есть приложение, через которое... Я обосрался. Через которое вы можете, как его, ну, смотрите, вам придет реклама, вы ее смотрите, вам дают на баланс денег. Вы можете их переслать себе в бумажные деньги или оставить себе на мобильные деньги. Ну, ребят, давайте продолжим видео. Ребят, это был мой кипиш. Только что, пока вы смотрели мое объявление, блядь. Ну, сука, нахуй. Был... Блядь, там кто-то стоит. Ребят. Ой, это не моя кофта. Ребят. Что будем делать, а? Ребят, давайте обратимся к Саше Фантому. Я напишу про это продолжение, ну давайте.